Alléluia. Là où 2, 3 sont réunis en son nom, il est au milieu d'eux. Где двое или трое собираются в Его имя, Он в середине. Est-ce que quelqu'un croit aujourd'hui que Jésus est avec nous? Кто-то в среди нас верит, что Иисус с нами. Même si tu ne dis pas Amen, son nom c'est Emmanuel. Даже если вы не скажете Амен, Его имя Иммануэль. Alléluia. Аллилуйя. La puissance du nom de Jésus. Власть в имени Иисуса. J'aime le thème parce que c'est c'est ça qui fait la vie chrétienne aujourd'hui. Я люблю эту тему, потому что это то, что делает нашей христианской жизни настоящей. La Bible déclare à la naissance de Jésus, Слово Божье говорит, что в рождении Иисуса, à peine qu'il était né, после того, как он только что родился, Hérode était terrorisé Ирод уже был обеспокоен. parce qu'il a entendu qu'il était né. Потому что он услышал, что он родился. Il tremblait. Он боялся. Tout ce qui est autour de lui tremblait de sa naissance. Все, что с ними боялся, то, что Иисус родился. Il a fait le malin pour vouloir le faire mourir. Он хитрился, чтобы его убить. Mais il n'a pas pu. Но он не смог. Parce qu'il est au-dessus de tout nom. Потому что он превыше всякого имени. Personne ne pouvait le tuer. Никто не мог его убить. Il pouvait donner sa vie lui-même, Он мог отдать свою жизнь, mais personne ne pouvait prendre sa vie. но никто не мог это принять. Alléluia. Аллилуйя. Son nom est Jésus. Его имя Иисус. Quand il était conçu, l'ange est venu dire à Marie-Joseph que tu appelleras son enfant au nom de Jésus. Когда он родился, ангелы сказали Мария, что ты ему дашь имя Иисуса. Avant, on adore toujours Dieu au nom de Yahweh. Раньше поклонялись Богу, используя имя Яхве. Tous nos anciens, les Abraham, les Moïse, adoraient Yahweh. Все поклонялись Яхве. Ça dit que c'est un Dieu en esprit seulement. Значит, Бог только в духе. Mais là, la Bible déclare, il s'est fait chair et il s'est donné un nom que les humains pouvaient utiliser et adorer réellement. Слово Божье говорит, что Бог пришел во плоти и имеет имя, которому можно поклоняться. Un nom qui renferme toute la puissance. Имя, в котором есть всякая власть. En Jésus, nous voyons l'humanité et nous voyons la divinité de Dieu. В Иисусе мы видим Его благородность, и мы видим... Nous voyons l'humanité et la divinité. Мы видим божество и человечность. C'est-à-dire que nous voyons le côté humain et le côté esprit de Dieu dans Jésus. Мы видим в Иисусе природу человеческую и природу Бога. Alléluia. Аллилуйя. Et avec ce nom, nous avons le pouvoir de faire beaucoup de choses. С этим именем мы можем делать много. Avec ce nom, nous avons l'autorité sur beaucoup de choses. С этим именем мы имеем власть на много вещей. Alléluia. Аллилуйя. Et la Bible déclare que les apôtres n'avaient rien d'autre que le nom de Jésus. Слово Божье говорит, что апостол не имеет ничего, кроме его имя. Quelqu'un avec moi ce matin? Кто-то со мной сегодня? Nous n'avons rien dans l'église que le nom de Jésus. В церкви у нас ничего, кроме имени Иисуса. Pourquoi les chrétiens aujourd'hui sont persécutés? Почему христиане сегодня они Persécutés. Pourquoi les chrétiens sont persécutés aujourd'hui? Почему Sont combattus. Si tu veux. да, почему сегодня идет гонение на христиан? Parce que nous avons le nom qui est au-dessus de tout nom. Потому что у нас есть имя, которое превыше всякого имя. Les chrétiens ignorent la richesse que nous avons. Верующие не понимают, в невежестве не понимают то, что мы имеем. Nous sommes trop familiers avec le nom de Jésus que ce nom n'a plus de pouvoir, de puissance en nous. Мы настолько сильно привыкли имя Иисуса, и мы не понимаем силы и власть, которая в этом имени. Non, je ne sais pas si vous réalisez ce que je suis en train de dire. Я не знаю, если вы понимаете то, что я говорю. Amen. Аминь. Nous avons un nom qui est au-dessus de tout nom. У нас имя, которое превыше всякое имя. Raison pour laquelle nous sommes pourchassés.
Вот причина, почему идет гонение на нас. Raison pour laquelle nous sommes combattus. Вот причина, почему борются против нас. Mais ceux qui réalisent la puissance qu'il y a dans le nom de Jésus Те, которые осознают тот власть и силу, которого имени Иисуса, peuvent faire la différence dans toute leur vie. может делать разницу в любом сфере своей жизни. Alléluia. Аллилуйя. Les apôtres ont connu les secrets problèmes. Апостолы эти проблемы тоже проходили. Dans le livre de Actes chapitre 3, je vais commencer par là. В книге Деяний, 3 глава, Le verset 1 à 11. стихи с 1 до 11. Pierre et Jean montaient ensemble au temple. Петра и Иоанна, они ходили в храме. C'est dans la Bible. Tu peux lire. Acts Сейчас я chapter, прошу. let us open our Bible in the books of Acts, chapitre 3, verset 1 to 11. Actes chapitre 3, verset 1 à 11. Книга Деяний, 3 глава, с 1 стиха до 11. Je veux que tu lises et tu comprennes. Я хочу, чтобы вы прочитали, чтобы вы могли понять, что там написано. Ce de quoi nous parlons ce matin. Чтобы вы могли понять, о чем мы сегодня говорим. Dis à ton ami, il y a une puissance dans le nom de Jésus. Есть власть и сила в имени Иисуса. Петр и Иоанна шли вместе в храм в час молитвы 9. И был человек хромой, от чрева матери его, которого носили и сажали каждый день перед дверью храма, называемыми красными, просит милостыни у входящего в храм. Он увидел Петра и Иоанна перед входом в храм, просил у них милостыни. Петр с Иоанном, смотревшись в него, сказал: «Взгляни на нас». И он пристально смотрел на них, надеясь получить от них что-нибудь. Но Петр сказал: «Серебра и золота нет у меня, а что имею, то даю тебе. Во имя Иисуса Христа Назарея встань и ходи». И взять его за правую руку, поднял. И вдруг укрепились его ступни и колени. И скочив, встал и начал ходить. И вошел с ними в храм, ходя и скачал и хвалят Бога. И весь народ видел его ходящим и хвалящим Бога. И узнали его, что это был тот, который сидел у красной двери храма для милостыни, и исполнились ужаса и изумления от случившегося с ним. И как исцеление хромой не отходил от Петра и Иоанна, жался к ним и притвор, называемый Соломонов. Alléluia. Аллилуйя! Alléluia. Alléluia. Oh my God, God's good. Бог благ. Il y a le blue vaste. Alléluia. Alléluia! God is good. Бог благ. Ici, la Bible me dit qu'il y avait Pierre et Jean, ils montaient au temple à l'heure de la prière. В Словом Божьем тут написано, что Петр и Иоанна, они шли в храм. Amen. Аминь. Ils partaient au temple. Они шли в храме. La Bible est claire, quand ils arrivent devant l'entrée du temple, Библия говорит, что когда они подошли в дверь храма, ils ont vu là un homme qui était amputé. они увидели хромого человека. C'est-à-dire un homme qui avait des problèmes. Значит, человек, у которого были проблемы. Je ne sais pas ce que tu es en train de vivre depuis un certain temps. Я не знаю, в чем вы живете, какие проблемы вы живете в это время. Je ne sais pas depuis combien de temps tu souffres de ce problème. Я не знаю, сколько времени вы переживаете за это проблему. Je ne sais pas depuis combien de temps tu attends que quelqu'un te donne une chance pour réussir. Я не знаю, сколько времени вы ожидали, что кто-то даст вам возможность успевать. Ce matin, je vais te dire, tu n'as pas besoin que quelqu'un te donne la chance pour réussir. И сегодня я хочу вам сказать, что вы не нужны, чтобы кто-то пришел, чтобы дал вам эту возможность. Mais tu as besoin que Jésus change ta vie. Вы нуждаете, чтобы Иисус пришел и изменил вашу жизнь. L'homme peut changer ton statut. Человек может изменить ваш статус. Mais Jésus change tous les domaines de ta vie. А Иисус изменяет любую сферу вашей жизни. Amen. Аминь. L'homme, il peut changer ton statut.
Человек может изменить ваш статус. Mais Jésus, lui, change toute ta vie entière. Иисус изменяет всю вашу жизнь. Si tu es célibataire aujourd'hui, tu peux être marié. Если ты одинок, еще не женат или еще не замужем, L'homme a juste changé ton statut de célibataire ou marié. человек может изменить ваш статус, вы станете женатым или замужем. Mais le reste de demain, ta vie reste pareil. Но остальные сферы вашей жизни остаются прежде. Oh my God. Quand Jésus prend place en ton cœur, Когда Иисус входит в ваше сердце, tous les domaines de ta vie changent. все сферы вашей жизни изменяются. Tu commences à célébrer tous les domaines de ta vie. Ты начинаешь славить все сферы вашей жизни. Cet homme était à l'entrée du temple. Этот человек сидит в дверях храма. Il demandait le monde tous les jours. Он просил милости у людей. Les gens lui donnaient le monde tous les jours. Люди давали ему милости. Il y a tellement de révélations dans cette parole. Il y a tellement de révélations dans cette parole. Есть много взаимоотношений в это слово. En même temps, cet homme était à l'entrée du temple. С этим одно время этот человек сидит в дверях храма. Il causait la pauvreté du temple. Il causait la pauvreté du temple. La pauvreté. Il causait. Он, это можно сказать, что как нищета храма, он как проявление нищета храма. Amen. Аминь. Un emporté qui est devant la chaque fois, il demande de l'argent. Если человек сидит в двери и постоянно просит деньги. L'argent que j'ai de l'offrande, je donne à lui. Значит, деньги, которые у меня есть на жертву в храме, мне приходится ему давать. Quand je rentre dans le temple, И когда я вхожу в храме, on demande l'offrande. и в храме тоже просит жертву, чтобы люди жертвовали. Je n'ai plus rien. У меня ничего нет. Parce que j'ai donné à l'emporté à l'entrée. Потому что я дал эти жертвы ему. L'emporté, c'est cette situation qui prend tout ton argent que tu ne peux rien faire dans la maison de Dieu. Вот причина, почему все твои деньги уходят на эти проблемы, решение этой проблемы, и ты не можешь жертвовать во храму Божьему. Quand on dit l'église a des besoins. Когда говорят, что в церкви есть нужда, j'ai réparé mon auto. Я только что ремонтировал свою машину. J'ai réparé ma maison. Я только что ремонтировал свой дом. J'ai acheté les ordonnances. Я только что заплатил за в аптеке только платил. J'ai aidé les voisins qui n'avaient rien. Я только что помог соседу, у которого ничего не было. Il y a un emporté à l'entrée du temple. Есть храмовый в двери храма. Qui retarde le projet de l'église. Который замедляет проект церкви. Ce n'est pas qu'on est pauvre. Это дело не в том, что мы бедные. Mais un emporté à l'entrée du temple. Но есть храмой в двери церкви. Et je suis venu ici. И я приехал сюда. Pour dire à cet emporté. Чтобы сказать это храмово. Que je n'ai rien à lui donner. Что у меня ничего для него. Que je n'ai rien à lui donner. Что у меня ничего нет ему давать. Mais au nom de Jésus. Но во имя Иисуса. Cet emporté doit se lever. Этот храм должен встать. Et il doit marcher. И он должен ходить. Et il va se mettre au service du Seigneur. И он должен служить Господу. Le temps est fini. Милость закончена. On doit continuer à donner à l'emporté dehors. Мы не будем продолжать давать милости. Mon argent doit servir le Seigneur. Мои деньги должны служить Господу. Mon énergie doit servir le Seigneur. Моя энергия должна служить Господу. Ma vie doit être au service du Seigneur. Моя жизнь должна служить Господу. Il y a une puissance dans le nom de Jésus. Есть власть и сила во имени Иисуса. L'église est appauvrie. Церковь обеднились. L'église est devenue pauvre. Церковь стали бедными. Parce que les chrétiens rentrent dans l'église, on les seul emportés à l'entrée. Потому что верующие вместо чтобы жертвовать в храме, они жертвуют в храме. En lui donnant de l'argent. Просят ему деньги. Et on vient dans la maison de Dieu les mains vides. И потом человек приходит в церковь Божию пустые карманы. Dans le livre d'Exode 23, le Seigneur dit. Dans le livre d'Exode, le Seigneur dit, Dieu ne te présentera pas devant moi les mains vides. C'est moi qui t'ai fait sortir de l'Égypte. C'est moi qui t'ai amené là où tu es aujourd'hui. Tu ne viendras jamais devant moi les mains vides. C'est drôle de voir des chrétiens aujourd'hui.
Сегодня, как неудобно, стыдно видеть верующих сегодняшние дни. Venir dans la présence de Dieu les mains vides. Приходи в присутствие Божье пустыми руками. Ce n'est pas parce qu'on est pauvre. Это не потому, что мы бедны. Ce n'est pas parce que nous manquons de l'argent. Это не потому, что у нас не хватает денег. Mais parce que nous sommes tournés vers l'emporter et ayons pitié à donner encore. Потому что мы привыкли постоянно этот храм. Alléluia. Аллилуйя. Ce matin, c'est ton poté doit partir. C'est ton poté. Сегодня этот храм должен вставать и уйти. Au nom de Jésus, il doit Во s'élever. имя Иисуса он должен встать. Il doit rentrer dans le temple et servir. Он должен входить в церковь Божью и служить. Il doit venir remettre tout ce qu'il a pris. Он должен вернуть то, что ему дали. La Bible est claire quand les apôtres ont dit lève-toi et marche. Слово Божье говорит, когда апостолы ему сказали, встань и ходи. Au même instant, il se leva sur ses pieds. В то же время он встал на свои ноги. D'un saut, il fut debout. И он встал на Et il свои se mit ноги. à marcher. И начал ходить. Il entra avec eux dans le temple. И он входил в храм с ними. Marchant et sautant, louant Dieu. Ходя и прыгать. И танцевал. Alléluia. Аллилуйя. J'aime de l'énergie. Я хочу энергии. I will speak your language. Я буду говорить на вашем языке. So I can fly like an eagle. Тогда я могу свои энергии как распространять среди вас. Hallelujah. Аллилуйя. Because I'm an eagle. Потому что я орел. Hallelujah. I Аллилуйя. love to fly like an eagle. Я хочу лететь как орел. I said, God, je dis à Dieu, donne-moi plus d'énergie. I said, Lord, give me more energy so I can serve you until when I be old, I'll be strong enough to serve you. Я говорю, Господи, дай мне силу, чтобы даже когда я буду ослаблен, чтобы у меня была энергия еще. Ésaïe 40, 31, that's my portion. Исаия 40 глава говорит об этом. L'aigle renouvelle toujours ses forces dans la présence de Ваша Dieu. орел обновляется силу. J'ai 43 ans. Мне 43 года. Même à 70 ans, I'll be more strong. Даже в 70 лет я буду еще сильнее, крепкий. L'aigle renouvelle ses forces. Орел обновляет все свою силу. Alléluia. Аллилуйя. On va combattre les démons, mon esprit est... Мы будем воевать против демонов и бесов. Alléluia. Alléluia. Il est rentré dans le temple. Слово Божье говорит, как он входил в храме, Il sautait et louait Dieu. он прыгал и славит Господа. Il sautait et louait Dieu. Он прыгал и славит Et Господа. ce matin, ton esprit doit s'élever. Сегодня же утром твой дух должен подняться. Celui qui vole tes finances. Celui qui vole tes finances. Тот, который ворует ваши финансы. Alléluia. Аллилуйя. Ce matin, pendant que j'étais là, Сегодня, пока я на этом месте, le Seigneur mettait à l'esprit, il y a des gens qui sont dans l'église, Дух Божий меня говорит, что есть люди в церкви, qui veulent partir en affaires, которые хотели заняться какой-то бизнесом. ou qui sont les gens en affaires, Или которые уже занимаются своим делом. mais qui vivent un peu de blocage, un peu de combat dans leurs finances. Которые переживают какое-то сопротивление, какие-то борьбы со своим бизнесом. Et ce matin, je vais prier pour ça. И сегодня я буду за это молиться. Quelque chose doit arriver. Что-то должно происходить. Il y aura un déblocage que Dieu va faire, un shift. Будет разблокированы все эти ситуации. Et l'argent ne sera plus un obstacle. L'argent ne sera plus un obstacle. Деньги уже не будут препятствием. Et Dieu va mettre des connexions divines dans votre vie. И Бог сделал много соединений в вашей жизни, Qui va faire que vos affaires décollent. которые позволят вашей бизнесе расти. N'ayez pas une vision locale, mais ayez une vision internationale dans vos affaires. Не имейте локальные или местные видения вашего бизнеса. Постарайтесь его расширить, Et c'est pour supporter l'œuvre de Dieu. чтобы вы могли поддержать дело Божие. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Gloire à Dieu.
Слава Господу. La Bible déclare qu'il est rentré dans le temple et il a commencé à célébrer Dieu. Слово Божье говорит, что он входил в храме и начали хвалить Господа. Parce que les apôtres ont dit, Потому что апостолы ему сказали, ça fait longtemps que tu es devant l'entrée de l'église. что это уже давно ты сидишь перед храмом. L'église est devenue pauvre à cause de toi. Церковь, храмы стали бедные за тебя. À cause de toi, l'église ne progresse pas. Потому что за тебя храмы, служение не идет дальше. Ah, je suis malade, Я больной, je ne peux pas travailler, я не могу работать, je peux pas faire beaucoup de mouvements. я не могу делать много движений. J'aimerais bien participer au projet de l'église. Я хотел бы участвовать в проекте церковный, Mon dos, но моя спина, ma tête, моя голова, mes articulations font mal. мои суставы болят. Je ne peux pas travailler. Я не могу работать. J'aimerais bien aider l'église, Я хотел бы помочь церкви, mais il n'y a pas d'emploi. но нет работы. C'est difficile la récession. Очень трудно сейчас финансово. Je ne suis même pas marié. Я еще не женат. Si Dieu me donne un mari, une femme, peut-être ça ira. Если Бог даст меня женой или мужа, может быть, будет лучше. J'aimerais bien soutenir l'église. Я хотел бы помочь церкви. Oh, pasteur, je t'aime. О, пастор, я тебя люблю. Que Dieu te bénisse. Чтобы Бог тебя благословит. Mais Dieu ne va pas bénir du ciel. Бог не будет благословить с неба. C'est quand je vais mettre la main dans la poche, Это когда я свою руку в карман il dit, pasteur, sois béni. и отдам пастор и Là, il est благословляю. béni. В это время он благословит. C'est pas pasteur, sois béni. Non. Это не пастор будет благословен. Lui, il va dire à moi, sois béni. Он скажет мне, будь благословен. Quand Dieu me bénit, pour que je le bénisse. Чтобы когда Бог меня благословит, чтобы я его благословлял. Аминь. Аминь. Alléluia. Аллилуйя. L'apôtre a dit, Апостол сказал, je n'ai or ni argent à te donner, что у меня нет ни серебра, ни золота. mais ce que j'ai, Но то, что у меня есть, au nom de Jésus-Christ de во Nazareth, имя Иисуса на Назаре, lève-toi et marche. встань и ходи. Lève-toi et marche. Встань и Et ходи. la Bible est claire. Слово Божье Par la говорит, puissance dans le nom de Jésus. что есть власть и сила во Et par имени la Иисуса. puissance du nom de Jésus. И через власть и силу имени Иисуса Cet homme s'est levé de ses этот pieds. человек встал Il commençait à sauter. и начал Il прыгать. commençait à louer Dieu. И начал хвалить Il était allé Господа. célébrer le Seigneur lui Он aussi. начал хвалить Господа. Parce qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Потому что есть сила и власть в имени Иисуса. Alléluia. Les Аллилуйя. chrétiens aujourd'hui, nous avons perdu la notion de la puissance du nom de Jésus. Верующие мы сегодня потеряли власть и силу в имени Иисуса. Est-ce que quelqu'un réalise ce matin qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus? Кто-то сегодня обнаружил, что есть сила и власть в имени Иисуса. Peu importe ta situation, Независимо, какая ситуация у тебя peu есть. importe ce qui te bloque, Независимо, что тебя le nom de Jésus останавливает. le nom de Jésus peut changer toute ta vie. Имя Иисус может изменить всю вашу жизнь. Le nom de Jésus peut changer ta Имя destinée. Иисус может изменить всю вашу жизнь. Alléluia. Аллилуйя. Je ne suis pas ce que j'étais hier. Je ne suis pas ce que j'étais hier. Я не тот, кем я был вчера. Mais c'est ce nom qui a changé toute ma vie. Но это имя изменит всю мою жизнь. Je ne suis pas né d'une famille riche. Я не родился в богатой семье. Je ne suis pas né d'un quartier riche. Я не родился в районе, богатый район. Je ne suis pas né d'un pays riche. Я не родился в богатой стране. Mais aujourd'hui, Но сегодня, au nom de Jésus, во имя Иисуса, je vais d'un océan à l'autre. я еду с одного океана в другой. Je vais d'un pays à l'autre. Я езжу с одного страны в другую. Parce qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Потому что есть сила и власть в имени Иисуса. Quand ces paroles, je les lues, Когда я прочитал эти слова, j'étais assez jeune. я был еще очень молодой. J'ai compris qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas dans ma famille. Я тогда понял, что в моей семье что-то не так. J'ai compris qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas dans ma vie. Я обнаружил, что что-то не так в моей семье. J'ai ordonné à celui qui bloquait mes finances et ma santé, ma vie, Я приказал то, что меня тогда мешало, de pouvoir lâcher prise au nom de Jésus. чтобы оставить во имя Et Иисуса. Jésus a changé toute ma vie. И Иисус изменил всю мою жизнь. Ce même Jésus est capable de changer ta vie ce matin. Тоже Иисус может изменить вашу жизнь. Alléluia. Аллилуйя. Hier, je témoignais à l'homme de Dieu. Вчера я засвидетельствовал мужу Божьему. Quand on a commencé le ministère à Montréal,
Когда я начал служение в Мария, on était seulement 4 dans l'église qui avaient des voitures. в нашей церкви только 4 человека имели машину в нашей церкви. Et j'ai dit, Seigneur, je ne veux pas diriger une église des pauvres. И я сказал, Господи, я не хочу церковь бедных людей. Parce que mon Dieu n'est pas pauvre. Потому что мой Бог не бедный. Les apôtres ont brisé l'esprit de pauvreté qui était devant l'entrée de l'église. Апостолы, они разрушили дух нищета, который был перед храмом. J'ai dit à toute l'église, Я сказал всей церкви, écoutez-moi bien. слушайте меня. Ceux qui n'ont pas de voiture, Те, которые не имеют машину. vous allez arrêter de venir en retard à l'église. Вы должны прекратить опаздывать на служение. Allez faire tous vos permis. Идите и приобретите водительское право. Et je voyais en esprit un parking rempli de voitures. И я в духе я видел паркинг у нас полный машин. En esprit. В духе. Je dis, allez faire vos permis. Я им сказал, идите приобретите водительское право. J'aime bien, on n'a pas l'argent pour acheter des voitures, pourquoi aller faire le permis? Они говорят, мы ждем, пока у нас будут деньги, чтобы купить машину. Je dis, obéissez seulement, allez faire vos permis. Я говорю, что будь послушны, идите и водительское право приобрести каждый Même из si вас. Dieu va te donner une voiture, mais tu n'as pas le перmis, tu vas conduire ça comment? Даже если Бог тебе даст машину сегодня, как ты будешь водить машину, если у тебя нет водительского Аллилуйя! права? Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Aujourd'hui, Сегодня le 3/4 de l'église, 3/4 час церкви ils ont tous des voitures. все имеют машину. Le pasteur Sergei était là. Пастор Сергей был у нас. Il était venu avec le frère qui l'interprétait en retard. Ils ont fait le tour pour trouver un parking. Il devait tourner longtemps pour trouver un parking. Пастор Сергей приехал со своим переводчиком. И им пришло несколько круг дела, чтобы найти место, чтобы машину поставить машину. Tu viens en retard, tu n'as plus de parking. Если ты приходишь, опаздывает, не будет места для парковки машин. Une famille de 3 voitures. Есть семья, у которого 3 машины. Alléluia. Аллилуйя. Hier, c'était impossible. Вчера это было невозможно. Mais aujourd'hui, Но сегодня ce n'est plus un problème. это уже не проблема. Et je prie que ceux qui n'ont pas est-ce qu'il y a ceux qui n'ont pas de permis ici? Я молюсь и прошу, у кого-то из вас нет водительского права. Juste lève ta main si tu n'as pas de permis. Поднимите руки, если у вас нет водительского права. Allez faire vos permis. Идите и приобретите водительское право. Je prophétise dans vos vies ce matin. Я пророчествую сегодня в вашей жизни. La même grâce qui a coulé sur nous. Тут благодать, которая была на нас. Je libère ça dans cette église. Я высвобождаюсь для этого церкви. Qu'il n'y ait plus de parking ici. Чтобы больше не было места вокруг здания. Non. Dans mon église, on dit, В моей церкви говорят, je reçois, я принимаю, je conçois, я concevoir. I receive, I conceive it, and I give birth. How say it in your language? I receive, I conceive it, and I give birth. Я принимаю и беременную ими и рождаю. Amen. Аминь. That is how people respond in my church. C'est comme ça que les gens répondent à l'église. Это так люди отвечают в моей церкви. Значит, в моей церкви, когда я пророчествую, люди говорят, я принимаю, я забеременю и рожаю. Amen. Аминь. Quand une femme conçoit, elle finit par accoucher. Когда женщина беременна, потом она рожает. Les chrétiens, amin, amin. C'est fini. Non. Je reçois, je conçois, j'accouche. А верующие обычно говорят, аминь, аминь, аминь. Но они должны сказать, я принимаю, я забеременна и рожаю. Alléluia. Аллилуйя. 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 Yes. Quand une femme est enceinte, Когда женщина беременна, peu importe le temps, elle finit par accoucher. независимо от погоды, но в конце концов она рожает. Quand tu reçois la promesse de Dieu, Когда ты принимаешь обетование Божие, beaucoup de chrétiens, je reçois la promesse. Oui, j'ai reçu la promesse. J'ai reçu la promesse. Non, quand tu reçois, tu dois concevoir. когда мы говорим, что я принимаю, но я забываю, что я должен это забеременеть и рожать.
Alléluia. Halleluja. So, vous allez accoucher des autos. Vous будете родить машины. Ici, les parkings vont finir. Тут уже не будет места для парковка. Vous savez, l'onction se transfère. Вы знаете, помазание передается. La grâce se transfère. Благодать передается. Et je transfère cette grâce onction en ces lieux. И я передаю вам это благодать, это помазание. Что надо сказать? Я принимаю, забеременею и рожаю. Il rejette. Еще раз. Я принимаю, я забеременею и рожаю. Аминь. Аллилуйя. Je partirai, Я уеду. vous allez vous rappeler de moi. Вы будете вспоминать обо мне. C'est pas là où on commence qui compte, Это не важно не в начало, mais ça où on finit avec. а где мы заканчиваем. Je reçois, Я принимаю, je conçois я забеременею et j'accouche. и я рожаю. Abraham a reçu la promesse. Авраам принял обетование. Il a reçu la promesse de Dieu Он принял обетование Божие, de recevoir l'enfant de la promesse. что у него родится ребенок. Mais avec le temps, sa femme a conçu. Но со временем его жена Et забеременела, sa femme a donné naissance à Isaac. и жена родится Исаак. Авраам принял, его жена забеременела и рожала. Аминь. Alléluia. Аллилуйя. Et la Bible déclare, Слово Божье говорит. les apôtres ont dit à l'empoté, Апостол сказал храмово: je n'ai or ni argent à te donner, у меня нет золота ни серебро, mais ce que j'ai, но то, что я au имею, nom de Jésus-Christ de Nazareth, во имя Иисуса Назарета, lève-toi et marche. встань и ходи. Est-ce qu'il y a des gens ici qui sont célibataires, qui ont l'âge de se marier dans cette église? В этом месте есть люди, которые не женаты и имеют возраст, чтобы жениться, но они имеют Inclus жены. toi-même. Но тоже он говорит, и это касается меня тоже. Juste lève ta main. Есть люди, которые не совершеннолетние, но te те, gêne- которые уже ne te gêne pas. совершеннолетние Ne te и gêne не pas. имеют Je vais prier pour vous ce matin. жен. Есть? Dans mon église, nous célébrons 10 à 7 mariages par année. Каждый год в моем церкви мы празднуем от 7 до 10 бракосочетания каждый год. Et je vais libérer la grâce ce matin pour ceux qui ne sont pas encore mariés. И я хочу высвободить этот благодать Au nom de Jésus, во имя Иисуса. le célibat Одиночество doit se lever должен стать et marcher dans le и mariage. ходить, Et marcher dans le и mariage. ходить Au nom de Jésus. во имя Иисуса. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Ceux qui sont mariés, Те, которые женаты. qui ont des problèmes pour avoir des enfants, И женаты, и замужние, и имеют проблемы с рождением ребенка. la stérilité. La stérilité Amen. Бесплодие. se lèvera станет бесплодие и уйдет. et marchera И будет ходить, pour t'apporter tes enfants. чтобы приносить вам ваши детей. Au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Je dis au nom de Jésus. Во имя Иисуса. Alléluia. Аллилуйя. Bien, mais la Bible déclare, Слово Божье говорит. dans le livre de Actes, chapitre 4, verset 1 à 6, В книге Деяния, 4 глава, с 1 до 6 стиха. verset 1 à 6. С 1 до 6 стиха. Mais des fois, nous ne réalisons pas la puissance qu'il y a dans le nom de Jésus. Иногда мы не осознаем тут власть и силу, которая есть в имени Иисуса. Quand celui qui te bloque va se lever et marcher, Когда то, что тебя препятствует, станет и будет ходить, une nouvelle série de problèmes commence. начинаются новые проблемы. L'ennemi ne sera jamais content Враг никогда не будет доволен. de voir que l'emporté se lève et marche.
не будет доволен, что хромого станет и будет ходить. Les combats vont venir après. Будет сражения, придут потом. Mais quand tu connais qui est Jésus, Но когда вы знаете или ты знаешь, кто есть Иисус, tu ne te laisseras jamais influencer ni intimider. ты не позволишь эти сражения повлиять на тебя. Lisons ensemble. Давай прочтем. Деяния 4 глава с 1 стиха до 6. Когда они говорили к народу, к ним приступили священники и начальники стражи при храме и саддукеи, досадуя на то, что они учат народ и проповедуют в Иисусе в воскресение из мертвых. И наложили на них руки и отдали их под стражи до утра, ибо уже был вечер. Много же из слушавших слова уверовали, и было число таковых людей около 5000. На другой день собрались в Иерусалим начальники и старейшины, и книжники. И Анна, первосвященники, и Каифа, и Иоанна, и Александр, и прочие из рода первосвященнического. Amen. Аминь. Alléluia. Аллилуйя. La Bible déclare, bien aimé, Слово Божье говорит, que les apôtres, après qu'ils aient fait lever cette empotée, что апостолы после того, как они совершили чудо, les sacrificateurs, les commandants et les sadducéens sont levés contre eux. саддусеи и начальники, они противостояли. Ils n'ont pas été contents Они не были довольными. de voir que le nom de Jésus ait provoqué cela. За то, что имя Иисуса совершили это чудо. Nous réalisons à quel point il y a une puissance dans le nom de Jésus. Настолько мы осознаваем, что есть власть и сила в имени Иисуса. On est venu les arrêter Пришли и их арестовали. pour leur demander de ne plus parler au nom de Jésus. Чтобы их запрещать использовать имя Иисуса. Mais malheureusement, le nom de Jésus était déjà prêché. Но имя Иисуса уже было проповедовано. Un grand nombre avait déjà cru au nom de Jésus. Много людей уже уверовали. C'était difficile d'arrêter le Это- mouvement du nom de Jésus. Это уже было поздно и трудно остановить это. Personne ne peut arrêter cela. Никто не может остановить это. Le monde réalise qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Le monde réalise qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Мир осознает, что есть власть и сила в имени Иисуса. Seulement nous, les chrétiens qui sommes dans le temple, qui ne réalisons pas qu'il y a une puissance. Только мы, верующие, которые в храме Божьем, мы это не осознаем. Amen. Аминь. Les gens du monde réalisent Люди мира сего, они это осознают. qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Что есть сила и власть в имени Иисуса. On n'a jamais entendu les gens dire arrêtez de parler au nom de Allah. Мы никогда не видели, что арестовали человека Ou au nom de за Bouddha. имя Аллах. Ou au nom de Bouddha. Или Ou au nom de Mahomet. или в имя Магомеда или Будда. Никто не услышал, что арестовали человека. Mais seulement le nom de Jésus. Но только имя Иисуса. Jusqu'à notre siècle aujourd'hui, До нашего века. on n'entend jamais que les bouddhistes ont été persécutés. Мы никогда не слышали, что буддисты были гонимы. Ou les hindouismes ont été persécutés nulle part. Или индусы были гонимы. Ou les musulmans ont été persécutés nulle part. Или мусульмане были гонимы. Mais les chrétiens sont persécutés. Но христиане всегда были гонимы. Pourquoi? Почему? Parce que nous avons un nom de celui qui est au-dessus de tout nom. Потому что у нас есть имя, которое превыше всякое имя. Parce que le nom de Jésus opère des miracles. Потому что имя Иисуса совершает чудеса. Le nom de Jésus guérit. Имя Иисуса исцеляет. Le nom de Jésus délivre. Имя Иисуса освобождает. Le nom de Jésus transforme la vie des gens. Имя Иисуса изменяет жизнь людей. Parce qu'en Jésus, nous sommes libres.
В Иисуса мы свободны. Il y a une puissance dans le nom de Jésus. Есть сила власть в имя Иисуса. On intimide les chrétiens. Сейчас On intimide les chrétiens. On empêche les chrétiens de prier au nom de Jésus. They intimidate like a Christian. Intimidate, intimidation. They do intimidation to Christians. Входит страх делать так, чтобы христианин боялись. Amen. Стараются, как надавить, напугать. Напугать. Voilà. Пугает христиан. Amen. Аминь. Pourquoi? Почему? Parce qu'il y a une puissance dans le nom de Jésus. Потому что есть сила власть в имени Иисуса. Ici, nous voyons quand les sacrificateurs et les sadducéens ont vu cet homme poté qui était là, marcher. Ça les a énervés. Первые священники и саддусеи, они увидели, что храма уже ходит, и для них они уже испуганы были. Aujourd'hui, le monde va se fâcher. Сегодня мир разозлился. De voir celui qui était malade être guéri au nom de Jésus. За то, что больной человек был исцелен. Parce qu'ils n'auront plus de clients à l'hôpital. Потому что у них не будет больных в больнице. Celui ou celle qui était célibataire se mariait. Тот, кто одинокий, не женат или замужний, уже женат или замужний. Parce qu'ils n'auront plus des impudiques. Потому что у них не Ou des будет prostituées. развращенных людей, у них уже не будет проститутки, поэтому они недовольны. Le monde des ténèbres se fâche. Злой мир сейчас разозлился. Почему? Потому что больной человек, он приносит доход аптечки, он приносит доход больницы. Не женатый, не замужний человек, он приносит деньги где? Казино, он приносит деньги в проституцию, он приносит деньги в различные нехорошие вещи. Поэтому для них, как эти люди уже жизни изменились, они этим недовольны. Alléluia. Аллилуйя. Vous voyez pourquoi on est persécuté. Вот почему нас гонят. Au nom de Jésus, les malades guérissent. Во имя Иисуса, именем Иисуса много получают исцеление. Les apôtres n'avaient rien à donner à cet homme. Апостолы, у них не было ничего давать этому храмовому человеку. Ils ont dit au nom de Jésus. Они сказали именем Иисуса. Aujourd'hui, ta carrière finit. Сегодня твоя карьера, твоя профессия, как прощающая милость, закончена. Закончена. Alléluia. Tu as dit aujourd'hui, tous mes problèmes сегодня все мои проблемы, toute votre carrière finit dans ma vie. все ваши карьеры, все ваши занятия в моей жизни закончены. Сегодня мои проблемы в моей жизни, это как у них есть свои карьеры. Они чем-то занимались в моей жизни. Fini. Поэтому сегодня их работы закончены. Они уволены. Alléluia. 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 Аллилуйя. La récession doit finir. Кризис, финансовый кризис должен закончиться. La maladie doit finir. Болезнь должна прекратиться, должен Le закончиться. célibat doit finir. Одиночество должно закончиться. Le manque d'argent doit finir. Отсутствие деньги или нехватка денег должен сегодня закончиться. Fini d'aller à pied. Ходить пешком уже закончен. Мы все на машине будут уже ехать, ездить. Amen. Аминь. Parce que la grâce du Seigneur est sur nous. Принимаю, заберем и рожаю. Принимаю, заберем и рожаю. Аминь. Tu reçois ta santé. Ты принимаешь твое здоровье. Tu conçois ta santé. Заберем свое здоровье и рожает полноценный здоровый образ жизни. Reçois ton mariage. Принимаю свой Conçois брак. ton mariage. Забеременна свой браком.
conçois ton mariage? Заберем Comment veux-tu que ça se passe, ça se célèbre? Comment tu veux que ça soit célébré? А как ты уже думаешь, как будет праздник, как будут праздновать, Et donne naissance. и уже рожать. Принимай свой брак, как забеременеть, в это время думаю, как буду праздновать это дело, а потом рожает этот, и уже свадьба. Аминь. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Le nom de Jésus sur une puissance. В имени Иисуса есть власть и сила. Le juste qui s'y réfugie est en sécurité. Le juste qui va se réfugier dans le nom de Jésus est en sécurité. Праведник, который будет находиться во имени Иисуса, в Иисусе, в этом имени, будет в безопасности. La puissance du nom de Jésus nous libère du péché et de la mort. Власть и сила имени Иисуса освобождает от власти греха в нашей жизни. Nous libère des envoûtements du monde des ténèbres. Освобождает нас от всякого колдовства. Nous protège des mauvais esprits. Оберегает нас и защищает от злых духов. Il ôte le masque de vieillesse sur nous. И снимает маски. Vous savez, il y a certaines personnes, quand tu les regardes, Есть люди, когда на них смотришь, il est jeune ou elle est jeune, он молодой или она молодая, mais il paraît déjà comme une vieille personne. но похоже, что он уже старый. De fois qu'un homme vient ou une femme vient, tu trouves que tu es déjà vieux. Дело в том, что когда ты встретишь, этот человек смотрит, очень старый человек. De fois que tu es déjà marié, И иногда ты женат. quand ton mari te regarde, tu es comme une vieille dans la maison. Замужний, и когда твой муж на тебя смотрит, похож на Il n'a plus envie de te regarder. старушка, у него нет желания даже на тебя Il commence à смотреть. regarder dehors. Он начинает смотреть по сторонам, Parce que tu portes un masque de vieillesse. потому что ты носишь маску старушки, Et c'est spirituel. и это духовно. Mais le nom de Jésus enlève ce masque. Но имя Иисуса снимает этот маску. Le nom de Jésus ôte le chômage. Имя Иисуса освобождает от безработных. Alléluia. Аллилуйя. Oh, tu ne sais pas combien d'années tu attends un emploi. Я не знаю, сколько времени ты ждешь работы. Ce matin, nous allons prier au nom de Jésus. Сегодня мы будем молиться во имя Иисуса. Un miracle va s'opérer dans ta vie. Чудеса будут совершаться Et в tu vas твоей témoigner жизни. dans un plus bref délai. И в короткое время, Que même les CV que tu as envoyés il y a longtemps, и те very soon you send some West long time ago. Very soon, le curriculum vitae. No. резюме. When you send an application for job, И вы увидите, через короткое время, вы увидите все резюме, которые вы писали. Dieu va enlever le chômage. Бог снимет безработных. Ils vont être troublés. И все эти люди будут удивлены. Oh, on avait le CV de X. Il faut qu'on l'appelle. А у нас есть резюме X. Надо ему позвонить. Parce que le nom de Jésus allait troubler celui qui gardait ton CV. Потому что имя Иисуса обеспокоили этот человек, у которого есть этот... Le nom de Jésus ôte le chômage. Имя Иисуса снимает всякую безработицу. Le nom de Jésus ôte la pauvreté dans ta vie. Имя Иисуса убирает из нашей жизни Et le нищету. nom de Jésus libère la grâce. Имя Иисуса высвобождает благодать. Ne t'appuie pas sur ton intelligence. Не надейся на свои интеллектуальные Ne способности. t'appuie pas sur ton intelligence. Не надейся на свои интеллектуальные способности. Ne t'appuie pas sur les nouvelles de la télé. Не надейся на новости в телевидении. Ah, mais il y a trop de monde à Odessa, il n'y a plus d'emploi. Потому что в Одессе много людей и нет работы. Ne regarde pas dans l'église, mais il n'y a pas un frère de mon âge qui peut me marier, ou une soeur de mon âge qui peut me marier. Не смотри в церковь, что может быть есть братья, которые женятся на меня, или не смотри на сестру и ищет, есть ли какая сестра, которая выйдет замуж за меня. Au nom de Jésus, Dieu va créer un chemin là où il n'y avait pas de chemin. Во имя Иисуса Бог дорогу
проложит дорогу к этому. Alléluia. Аллилуйя. Et ta vie ne sera plus la même. И твоя жизнь не останется прежде. Est-ce que quelqu'un est avec moi ce matin? Ты со мной сегодня? Est-ce que quelqu'un est avec moi ce matin? Кто-то со мной сегодня? Jésus-Christ est le Dieu Tout-Puissant. Иисус есть Бог Всемогущий. Alléluia. Аллилуйя. Sous une forte onction. Sous une forte onction. Под могуществом помазания. Le nom de Jésus descendra sur toi. Имя Иисуса сойдет на тебя. Alléluia. Аллилуйя. Vous savez, quand on parle de l'onction, Когда мы говорим о помазании, nous parlons de l'huile du Saint-Esprit, l'huile divine, мы говорим о елее Духа Святого, que Dieu déverse dans notre vie. что Бог в нашей жизни. Vous savez, quand tu as des engrenages qui doivent tourner, et que ça fait longtemps que ça n'a pas tourné, c'est bloqué. Когда у нас есть звено, которые работают вместе, и давно они не работали Quand on met вместе. de l'huile, Когда мы туда масло наливаем, et par la suite, и постепенно мы видим, что уже слаженно они работают вместе. Аллилуйя! Видишь, что оно как parce едет, que l'onction est venue graisser et ça roule. потому что елей или масло туда мы наливали. Et l'onction, c'est lui que le Seigneur libère dans la vie de quelqu'un. И этот помазание, то, что Бог высвобождает в нашей жизни. Pour faire fonctionner la machine qui était bloquée. Чтобы позволить в нашей жизни быть таким, как она должна быть. Et quand tu le reçois en esprit, И когда вы принимаете это в духе, le diable n'a plus le pouvoir de t'arrêter. дьявол уже не имеет силы вас остановить. Les sacrificateurs et les sadducéens, Первосвященники и саддусеи, ils ont voulu empêcher les apôtres de ne plus parler au nom de Jésus. они хотели помешать или запретить апостолу говорить именем Иисуса. Malheureusement, l'onction était déjà sur eux. Но, к сожалению, для них уже помазание уже, À cause de l'onction sur eux, потому что помазание уже на них, l'évangile continuait partout. Евангелие продолжается до Un сегодняшнего grand дня. nombre croyait encore au nom de Jésus. Много людей уверовали в имя Un grand Иисуса. nombre encore venait au Seigneur. Много людей уверовали в имя Иисуса. Personne ne peut empêcher cela. Никто не может это остановить. On a des problèmes à Montréal en ce moment. У нас есть проблемы сейчас в Монреале. Les gens disent pourquoi les gens vont toujours à l'église de Ekna. Люди себе задают вопрос, почему люди постоянно ходят в церковь, в него. Certains serviteurs disent qu'on est en train de voler les âmes des églises des gens. Некоторые люди говорят, что мы воруем души людей из других церквей. Il dit non, les gens recherchent l'onction. Les gens recherchent l'onction. Люди ищут помазание. Parce que là où le nom de Jésus est réellement confessé, Потому что где имя Иисуса будет исповедано, les signes de prodiges de miracles s'opèrent. чудеса и знамения будут совершаться там. Alléluia. Аллилуйя. Les gens disent que si tu vas à Ekna, tu vas te marier facilement. Люди говорят, что если придет в его служение, женится очень быстро. Tu auras un emploi, tu auras des enfants. У тебя будет работа, у тебя будет дети. Tu auras une auto. У тебя будет машина. Et les gens y viennent. И люди приходят. Et les gens voient la main de Dieu. И люди видят дело рука Божья. Et le ministère se multiplie. И служение умножается. Parce que nous voulons vivre le temps des apôtres. Потому что мы хотим жить, как во время Le temps de апостолов. l'église primitive. Мы хотим жить во время первой церкви. Là où les gens peuvent voir la manifestation de la puissance de Dieu. Где люди видят проявление имя Иисуса. Aujourd'hui, il y a trop de chorégraphie dans l'église. Сегодня есть много хоры в церкви. Mais les gens veulent la manifestation de la puissance de Dieu. Но люди хотят увидеть проявление, власть и сила Les gens veulent имени. voir la gloire de Dieu. Люди хотят видеть славу Божью. Les gens veulent voir la puissance qui est dans le nom de Jésus. Люди хотят увидеть власть и силу в имени Иисуса. Il est temps que l'église se réveille. Сегодня это время, чтобы церкви Et marche dans la стали puissance du nom de и Jésus. ходить под властью и силу именем Иисуса. Alléluia. Аллилуйя! Vous êtes bénis ici à Odessa. Вы благословены здесь в Одессе. D'avoir le bishop Sergi. Иметь епископ, De pouvoir Si, donner Sergei. un thème pareil pour vous nourrir. который дает вам
такой темы, чтобы вас накормить Словом Божьим. C'est un homme de réveil. Это человек пробуждения. Parce qu'il veut que la puissance revienne dans l'église. Потому что он хочет, чтобы власть и силу вернулись в церкви. Que l'église puisse expérimenter quelque chose de nouveau dans ce temps. Чтобы церковь по-новому себя проявляла. Au nom de Jésus, nous ferons des exploits. Именем Иисуса мы совершим чудеса. Le nom de Jésus, c'est pour faire du bien. Имя Иисуса может совершить благое дело. Mais celui qui va aller pécher ne va pas aller pécher au nom de Jésus. А кто живет во грехе, не увидит власть и силы имени Иисуса. Je ne vais pas aller commettre l'adultère au nom de Jésus. Кто находится You will not do adultery. в блуде, кто живет в блуде, не увидит власть и силы именем Иисуса. Tu ne vas pas aller voler au nom de Jésus. Ты не пойдешь воровать именем Иисуса. Mais tu vas prier pour le malade au nom de Jésus, ils seront guéris. Но вы можете молиться именем Иисуса, и люди получат исцеление. Tu vas prier pour tes enfants au nom de Jésus. Будет молиться за свои дети именем Иисуса. Tu vas prier pour ton travail au nom de Jésus. Будет молиться за свою работу именем Иисуса. Et tu verras la puissance de Dieu dans ta vie. И увидит силу и власть Господа в твоей Et tu жизни. verras la gloire de Dieu dans ta vie. И увидит славу Господа в твоей жизни. Il est temps que l'église se réveille. Уже время, чтобы церковь проснулась. Parce que Jésus revient bientôt. Потому что скоро Иисус грядет. Dormir, se réveiller n'est pas une habitude. Спать и вставать – это не привычка. Où sera ton âme Где будет твоя душа? si tu mourais aujourd'hui? Если ты сегодня умрет. L'enfer existe. Ад – это реальность. Le paradis est réel. Рай – это реальность. Où sera ton âme? Где будет твоя душа? Pendant que je te parle, Пока il y a de ceux qui sont en train de mourir. я говорю, есть люди, которые умирают сейчас. Ils n'ont plus de choix à faire là-bas. У них нет уже выбора. Le choix, c'est ce qu'ils ont fait pendant qu'ils avaient le souffle en eux. Их выбор – это пока они были живыми. Où sera ton âme? Где будет твоя душа? Jésus revient chercher l'église. Скоро Иисус грядет забирать свою невесту. L'église, ce n'est pas ce bâtiment. Церковь – это не здание. L'église, c'est toi et moi. Церковь – это ты и я. Qu'est-ce que tu as fait de l'église de Dieu dans ta vie? Что ты сделал церковь Божью в твоей жизни? Si Jésus revenait aujourd'hui, Если Иисус вернулся сегодня, as-tu la certitude d'aller dans les lieux célestes avec lui? если у тебя уверенность, что ты пойдешь в рай, Abandonne le péché. оставить греха, Reviens au Seigneur. вернусь к Иисусу. Tu connais ce que tu es en train de faire qui ne glorifie pas Dieu? Ты знаешь, сам знаешь, чем ты занимаешься, который не славит Господа. Dieu voit tout. Бог все видит. Il sait tout. Он все знает. Il connaît tout. Он все знает. Même dans l'église, Даже в церкви. les gens continuent à pécher. Есть в церкви, даже если люди, которые Les продолжают gens грешить. continuent à mentir. Люди продолжают лгать. Tu travailles, Ты работаешь, mais tu ne payes jamais ta dîme. но ты не даешь десятину. Tu es un voleur. Ты вор. Je dis tu es un voleur. Ты вор. Et les voleurs n'hériteront pas le royaume des cieux. А воры не наследуют Царство Божие. C'est pas moi qui le dis, c'est la Bible. Это не я говорю, это Слово Les Божье. voleurs, les impudiques, les adultères n'hériteront pas, les menteurs n'hériteront pas le royaume des cieux. Воры и блудники, они не наследуют Et Царство Malachie Божие. 3 dit, c'est le Seigneur que vous me volez. А Малахи, 3 глава, 10 стих говорит, что вы Et il dit, Seigneur, en quoi t'avons-nous volé? мы говорим, Господи, что мы воровали? Par les 10 000 des offrandes, vous m'avez volé. А Бог говорит, что вы не даете десятин и пожертвования. Ton corps est le temple du Saint-Esprit. Ton corps est le temple du Saint-Esprit. Ты есть храм Духа Святого. Souvent, quand j'apporte ce message, l'église devient silencieuse. Часто, когда я говорю об этом, всю церковь тишина. Ça va bien ce matin? Хорошо утром. Вам хорошо сейчас? I love to preach the word of God. Я люблю проповедовать Слово Божье. Et c'est la vérité. Это истина.
Aujourd'hui, ce genre de messages ne sont plus prêchés dans l'église. Сегодня такие проповеди не проповедуют в церкви. Mais l'église est là pour préparer les gens pour l'éternité. А церковь есть, чтобы приготовить людей к тому, чтобы, когда Иисус придет, Он мог забрать свою церковь. L'église n'est pas un club de chorégraphie. Церковь это не клубы хора, хоровые клубы. Mais c'est un lieu où on vient se préparer pour rencontrer le roi des rois. Это место, где люди приходят и подготовили себя к встрече. La Bible déclare qu'il viendra comme un voleur. Personne ne connaît ni l'heure ni le jour. Слово Божье говорит, что Он придет как вор, и никто не знает время, и никто не знает время, как Он придет. Matthieu 24 nous donne la description de ce qui va arriver et nous le vivons déjà maintenant. Les cris de guerre par-ci par-là. Матфея 24 глава говорит об этом, что говорит это время, что будут войны, будут все остальные. Le péché ne sera jamais à ton avantage. Грех никогда не будет на твою сторону. Le péché sera à l'avantage du diable pour te détruire. Грех будет со стороны дьявола, чтобы тебя уничтожать. Mets ta vie dans l'ordre. Поставь порядок в твоей жизни. Parce que je peux t'enseigner le nom de Jésus. Потому что я могу тебя учить об имени Иисуса. Je peux t'enseigner la puissance qu'il y a dans le nom de Jésus. Я могу тебя учить власть и силу, которые есть в имени Mais quand tu as Иисуса. le péché, Но когда у тебя есть грех в твоей жизни, le sang de Jésus n'a plus de pouvoir. кровь Иисуса. À moins que tu cèdes. À moins que tu cèdes à Jésus. Только если ты оставишь греха и пойдет к Si Иисусу. tu donnes ta vie au Seigneur, le nom de Jésus aura le pouvoir sur le péché. Il va te donner la victoire sur le péché. Когда ты отдашь свою жизнь Иисуса, тогда власть и имя освободит тебя от греха. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Est-ce que quelqu'un veut recevoir la puissance du nom de Jésus? Есть кто-либо в этом зале, который хочет принять власть и силы имени Иисуса в своей жизни? Me I want. Я это хочу. Alléluia. Аллилуйя. Dieu est tellement bon. Бог слишком благ. Il nous a donné son Fils, Он дал нам своего Сына, son unique, единородный. en qui repose toute sa puissance. В нем все сила, все власть. La Bible dit qu'en lui, tout genou fléchisse. Слово Божье говорит, что в Иисус, в имени Иисуса, Toute langue всякое колено confesse qu'il est Seigneur. склонится, и всякий язык исповедует, что Он есть Господь. Alléluia. Аллилуйя. Et ce matin, nous allons nous attendre à Dieu. Сегодня мы будем ожидать этого от Господа. Mets ta vie dans l'ordre. Веди порядок в твоей жизни. Je vais prier, premièrement, si le pasteur me permet, je vais prier pour les gens qui sont en affaires ou qui veulent aller en affaires. Если пастор позволит, буду молиться за те люди, которые или в бизнесе, или хотят не заниматься своим собственным делом. I'm going to pray for you. Я буду молиться за вас. Et quelque chose va se passer dans votre vie. И что-то будет происходить в вашей Au жизни. nom de Jésus, Во имя Иисуса. les dieux qui opèrent dans ma vie vont opérer dans votre vie. Бог, который совершает чудеса в моей жизни, совершит эти чудеса в вашей жизни. Amen. Аминь. On prêche l'évangile, Мы проповедуем Слово Божье. mais on fait aussi les affaires par la grâce de Dieu. Но мы еще занимаемся своим делом с помощью Божьей благодати. Parce que Dieu, c'est le plus grand homme d'affaires. Потому что Бог самый великий бизнесмен. Quelqu'un croit cela? Кто-то верит в это? Que Dieu, c'est un grand homme d'affaires? Что Бог есть великий бизнесмен. Go to the Bible. Va dans la Bible. Обращайтесь к Слову Божьему. Genèse. Бытие. Dieu a tout créé. Бог все совершил и сотворил. Adam, travaille dans mon jardin. Allez, go, work for me. И говорит, Адам, работает в моем саде. Adam devait travailler. Адам должен работать. Il devait donner le nom à tout ce que Dieu avait. Dieu n'a jamais donné le nom. C'est Adam qui a donné le nom à tout ce que nous avons aussi. Адам должен давать именно все животные, все, что есть. Это не Бог дал все эти вещи. Tu appelleras chien, chat, lion, aigle, hibou, tout, l'homme. Et quand on avait la femme, oh, c'est lui qui a appelé la femme. Dieu n'a jamais. Dieu a seulement créé l'aile semblable. C'est Adam qui a donné le nom de Ève. Он дал каждый живот именно. Но когда Адам увидел Еву, сразу Бог сотворил подобие.
Но Бог не дал имя. Это Адам дал имя Еву. Dieu, c'est un homme d'affaires. Бог это бизнесмен. Abraham avait 6000 employés environ. Авраам имел 6000 работников, люди, которые La работают. Bible dit qu'il était fort riche. Библия говорит, когда он был очень богат. Dans Genèse 13. И Бытие 13 глава. Et nous voyons Isaac était fort riche. Мы видим, что Исаак был богат. Que Abimelech est venu chercher des problèmes. Что Абимелек пришел. Il était fort riche. Abimelech est venu le chercher des problèmes. Абимелек, но пришел к нему и проблемы создавал. Amen. So, il n'y a pas à s'effrayer de pouvoir être en affaire avec quand on est chrétien. Не надо бояться иметь свое собственное дело, если мы верующие. Parce que l'Église a besoin de finances pour avancer. Потому что служение и церковь нуждаются в финансах, чтобы распространяться и двигаться дальше. Si on doit déménager de cet endroit ici, si on doit déménager de cet endroit, если надо будет переехать в другое место, ça prend les gens qui vont venir signer des chèques pour dire, pasteur, tiens, mets dans le compte, achète l'église. есть люди, которые, по идее, люди должны прийти и отдать чеки, чтобы пастор мог деньги, получить деньги, и чтобы можно было бы переехать и купить здание. Fini, on change le sujet de prière. Fini, on change le sujet de prière. Мы закончили, мы... Non, dit fini, comme tu dis, dans le chèque, on achète la bâtisse, c'est fini, on ne va plus prier pour l'achat de la bâtisse. То, что если нужно будет отсюда переехать, по идее, люди должны прийти, отдать чеки. И пастор приобретет новое здание. И молитва об этом уже закончена. Чтобы не было, что молимся, никто чек не дает, ни у кого ничего нет, и молимся. А должен быть, что когда нужно приехать, бизнесмены, люди, которые имеют свое собственное дело, они приходят, дают чек, и с этими деньгами приобретают новое здание, и уже молитва по поводу переехать или здания останавливается. Amen. Аминь. On a besoin de gens comme ça dans l'église. В церкви нуждаются вот такие люди. Quand Jésus était mort, Когда Иисус умер, Joseph d'Arimathie a dit, donne-moi son corps, je vais l'enterrer. Иосиф был один богатый человек, его зовут Иосиф, да? Даримати. Он пришел к царю и попросил тело Иисуса. Но он был бы богатым, если он был бы бедным, я не уверен, что он подойдет к царю, чтобы просил тело Иисуса. Alléluia. Аллилуйя. Dieu peut le faire pour nous. Бог может это делать для вас. Il dit, pasteur, donne-moi ton fardeau. Можно прийти и сказать, пастор, дай мне свое бремя. Va chercher la face de Dieu pour autre chose. Иди и ищи лицо Божьего для что-то другое. Amen. А мы будем эти финансы, вопрос финансов решать. Аминь. God is good. Бог благ. On va se lever dans la présence de Dieu. Мы будем славить присутствие Божье на этом месте. Demain, nous allons continuer avec la loi de l'honneur. Вчера мы будем продолжать закон по почтению. On n'a pas eu, le temps était assez court. Время у нас было очень коротко. Ça passe tellement vite. Время так быстро бежит. Mais Dieu merci pour le peu qu'on a pu partager ensemble. Слава Господу, что мы могли все это короткое время что-то делиться. Mais ceux qui veulent partir en affaires ou qui sont en affaires, qu'ils avancent devant. Те, которые имеют свое собственное дело или хотят заниматься своим делом. Je vais prier pour vous au nom de Jésus. Я буду молиться за вас во Je имя veux relâcher une Иисуса. onction de prospérité Хочу высвободить помазание. et des portes qui vont s'ouvrir en votre faveur. И двери будут открываться перед вами. Et la grâce va descendre sur vous. И благодать сойдет на вас. Comme Abraham et Isaac, vous allez prospérer. Как Авраам и Исаак, вы будете просветать. Et dans un plus bref délai, vous allez témoigner la grandeur du nom de Dieu. И через короткое время вы будете свидетельствовать об этом во славу Господа. L'or et l'argent appartiennent à Dieu. Серебро и золото принадлежит Господу.
L'or et l'argent appartiennent à Dieu. Cerebro e zola ta privilegiat gospel. Que rien ne vous effraie ou rien ne puisse vous arrêter d'avancer. Чтобы ничто вас не чтобы вы не боялись ничего. Les affaires n'ont pas d'âge. Дела не имеют возраста. Et Dieu va faire quelque chose. И Бог будет что-то совершить. L'onction impacte. Помазание. L'onction impacte et transforme. Помазание совершает печать, дает печать. Tu partiras de 0 à beaucoup. Ты начнешь с нуля до бесконечно. Tu vas simplement fermer tes yeux, lève tes mains vers le Seigneur. Просто закрывайте глаза и поднимите руки к небу. Il y a le puissant dans le nom de Jésus qui prie toutes les chaînes. Есть власть и сила именем Иисуса, которая разрушает всякие цепи. Juste connais-toi l'Esprit de Dieu et sois sensible à l'Esprit de Dieu. Будь чувствительным к Духу Святому. Pendant que je vais passer imposer ma main sur toi. Пока я пройду и возложу руки на Ne вас. réalise pas ma main, mais réalise la main de Dieu qui vient sur toi. Представьте, что это рука Божья на вас. La Bible déclare que Joseph avait une faveur. Слово Божье говорит, что у Иосифа Que tout было ce qui touchait prospérait. благоволение. Tout ce qui touchait prospérait. Все, что он прикасается, просвета. Et pendant que je mets ma main sur toi, И пока я возложу руку на tout ce que тебя, tu vas toucher doit prospérer au nom de Jésus. все, что ты прикоснешься, будет Et je sonne процветать. votre présence, le Dieu. Я чувствую присутствие Божье на Je этом sonne месте. votre présence, le Dieu. Я чувствую густое Je присутствие vois Божье le на этом ciel месте. s'ouvrir ce matin. Я вижу небо открыто сегодня. Je vois les portes s'ouvrir ce matin. Я вижу дверь открывается сегодня. Des connexions qui viennent se connecter à toi. Есть соединение, есть Бог соединяет вас с людьми, с различными людьми. Juste lève ta main, lève ta main. Père éternel Поднимите Dieu, руки. je bénis ton Saint-Nom ce matin. Господи, я благословляю Твое Je святое vais имя. élever ton peuple devant toi. Господи, Твой народ перед Тобой. Oh Jésus, О Иисус, comme l'apôtre Pierre et Paul ont dit à l'emporter. как апостол Петра и Иоанна сказали Храмова, Lève-toi et marche. встань и ходи, Lève-toi et marche. встань и ходи, Lève-toi et marche. встань и ходи, Que les affaires se lèvent et marchent. чтобы бизнесы стали и ходили, Que les affaires se lèvent et marchent. чтобы бизнесы стали и Au ходили. nom de Jésus. Во имя Au Иисуса, nom de Jésus. во имя Иисуса, Père éternel, Отец je lève ton Небесный, onction maintenant sur ta servante. я прошу, чтобы Твое помазание сошло на люди.